Приехал свежий Хавал Джулион с проблемой, что при скорости после 60 звук в салоне странный. Ветром начинает мотать подкрылок, и вот здесь вот винт бьет по кузову. Очень интересная задумка инженеров Хавала. Они сделали таким образом. 2 крепления здесь и 3 здесь, а 3 вот таким вот винтиком. И этот винтик нигде здесь не крепится, а бьет об металл. А чтобы на первых порах не было стука, они придумали вот такую систему. А этот винтик крепится в подкрылок. Просто